Березка красива, бела и тиха, искала в родимом лесу жениха. Но только в округе, куда ни взгляни, коряги одни да замшелые пни. И только высокая старая ель березку спасала в жару и в метель. И плакала ель иногда на ветру: что станет с березкой, когда я помру? Березка красиво бела и тиха, годами ждала своего жениха, но только никто в этом темном лесу не мог осчастливить березку красу. Шумел о любви 300-летний ей дуб, но только он был и вульгарен, и груб, а добрый, отзывчивый, ласковый вяз в соседнем болоте корнями увяз. Красавец кудрявый, задумчивый клен в пахучую липу был с детства влюблен. Березке по сердцу был ясень один, но тот пропадал в хороводе осин. В одну из сырых предосенних недель упала на землю заступница ель. Березка осталась совсем здесь одна, и плакала долго ночами она. Однажды забрел в темный лес человек, березка растет среди деревьев коллег. Не думала долго его голова, березку срубил человек на дрова. В избушке уютной в морозной ночи трещали поленья в пеленой печи, шипели слезами горячие смолы. Ты жди, человек, топора и пилы, ведь жизнь на земле, дровосек, такова, что все мы однажды идем на дрова. Но все существа на земле хотят жить. Подумай пред тем, как березку срубить.